Миром, дорогі брати і сестри, радий вас всіх сьогодні бачити. Зараз ми проведемо вікторину по Біблії і по Слову Божому. Просимо вас бути активними і відповідати з підняттям руки. Вопрос перший: Кому Бог сказав не бойся, і я з тобою? Кому Бог сказав, не бойся, і я з тобою. Хто бажає відповісти з підняттям руки? Ні. Кому Бог сказав? Не бойся, і я з тобою. Не, не Ісаїя. Адя, сестра? Не Моїсею. Не Ісусу Навіну. Силка битє, 15 глава, перший стих. Хто бажає? Не Иакову, сестра Надя. После сих происшествий было слово Господа к Аврааму, к Аврааму. В видении сказано: Не бойся, Авраам, я твой щит, награда твоя весьма велика. Дальше читати? Дякую. Но тут нема слов. Правиль, Правильная відповідь Авраам. Не бойся, Авраам. Следующий вопрос. Какое непохвальное сходство мы находим между Иовом и Иеремией? Какое непохвальное сходство мы находим между Иовом и Иеремией? Сестра Надя. День рождения прокляли свой. Да, правильно. Они оба прокляли свой день рождения. Вопрос третий. Кто сказал Иисусу, Господи, спаси меня, когда начал тонуть от страха. С поднятием руки. Ваня? Йона. Не Йона. Правильный ответ, Петро. Кому царь Соломон дал имена Иоахин и Воас? Кому царь Соломон дал имена Иохин и Воас? Сестра Надя. Два столба в храме. Благодарность двум столбам перед храмом Божьим. Кто из апостолов Христа был убит первым? С поднятием руки. Да, правильный ответ Иаков. В каком псалме написано ⁇ Господь свет мой и спасение мое, кого мне бояться ⁇ В каком псалме написано? 26. Правильно, псалом 26. С какого египетского города вышел народ израильский? Название города, из какого народ израильский вышел? Египетского города. Брат Иван. Рамсес. Правильный ответ. Рамсес. Раамсес. Кто хотел покончить с собой за час до принятия Христа своим Спасителем? Брат Степан. Правильно, темничный страж. Кто сказал Иисусу слова «Не бойся, только веруй»? Нет. Ссылка Марка, 5 глава, 36 стих. Кто сказал Иисусу слова «Не бойся, только веруй»? Нет. Ссылка Марка, 5 глава, 36 стих. Кто сказал Иисусу слова? Да, Яир, правильный ответ. Какой пророк написал? Ему скажут, а чего же на руках у тебя рубцы? И он ответит, от того, что меня били в доме любящих меня. На Исаия. Богдан. Да, Захария, правильно. Какой из четырех Евангелий не содержит притч? Иван. Да, правильно, Евангелие от Иоанна. Говорил ложь, Бог был с ним, а сказал правду, Бог отступил. О ком идет речь? Говорил ложь, Бог был с ним, а сказал правду, Бог отступил о ком идет речь. Самсон. Самсон, правильно. Кто сказал, Бог дал нам духа не боязни, но силы, любви и целомудрия? Кто сказал, Бог дал нам духа не боязни, но силы, любви и целомудрия? Кто сказал эти слова? Павел? Да, апостол Павел. Как звали первосвященнического раба, которому Петр отсек ухо? Малх, правильно. Кто из пророков боялся говорить народу, потому что был молод, и Бог сказал ему, не бойся их, ибо я с тобою? Не Езекиль. Да, правильный ответ Иеремия. И заключительный вопрос. Что делали ученики, когда увидели Иисуса, идущего по воде? Подумали, что это привидение, и испугались. Подяка всем, кто ответил. Слава Богу. Аминь. Аминь.